Я приветствую всех посетителей кафе «Купидон». Сегодня 21 число. И это годовщина нашей с вами совместной революции. Революция, к сожалению, не закончена. Потому что изменение одного президента на другого, это все-таки не то, за что люди выходили на Майдан. Но все-таки это был важный этап в Украинской национальной освободительной революции. И для меня, допустим, сегодняшний день достаточно важный. Потому что именно отсюда, из Кафе «Купидон», я отправился на Майдан и выступал там пятым или шестым вот с того броневика, который там был. Так что давайте не грустить. А, революция продолжается, и революция будет. Вот. И мы только все с вами вместе. Я думаю, что -то многие меня знают, кто это будет смотреть, и многих я знаю. А, давайте собираться тут, как и раньше, и вынашивать планы как нам сделать э, Украину по-настоящему независимой, по-настоящему единой и по-настоящему собору. Слава Украине!